Здравствуй, моя дорогая мамочка! Я решил написать тебе это письмо просто потому, что я очень люблю тебя, потому что ты дороже всех на свете. Я сегодня вспомнил те моменты детства, когда ты научила меня говорить, когда помогала делать первые шаги. Вспоминал, как терпеливо помогала мне писать никак не получающиеся палочки и учить первые буквы, такие непонятные и трудные. И даже тогда, когда я не мог выразить свою мысль, ты понимала меня без слов, внимательно смотрела на меня и понимала. Мамочка, ты всегда помогала мне во всех делах. Иногда мы, конечно, спорим, но ты, дорогая моя Мамуля, находишь правильные аргументы и в итоге всегда оказываешься права. Ты умеешь поддержать меня в сложной, казалось бы, критической ситуации. И когда я не могу сосредоточиться от волнения, то закрывая глаза, слышу твой голос. Он придает мне уверенность. Я успокаиваюсь и ничего больше не боюсь. Твой любимый голос, такой знакомый и родной, живет во мне. Он очень ласковый. Твой голос будет со мной всегда. Меня окружают доброта и тепло, которые исходят от тебя, мама. Ты самое дорогое, что есть у меня. Когда я расстроен, и ты расстраиваешься. Когда тебе грустно, и я грущу. Тебе достаточно просто поцеловать меня, погладить по голове, найти нужные слова, и проблема решена. Мамочка, мне очень дорога твоя улыбка. Поэтому я прошу тебя больше улыбаться. От твоей улыбки становится светло и радостно. Я сочувствую тем ребятам, у которых нет мамы. И очень счастлив, что мне так несказанно повезло, что у меня есть ты. Я хочу поблагодарить тебя за все, что ты делаешь для меня. Терпение твое, бескорыстная любовь, забота – все это так дорого сердцу моему. Мама, я тебя очень люблю. Вот уже вижу твою улыбку. Ведь ты понимаешь, веришь в меня, а это так важно не только для сына, а для каждого человека. Ты самая добрая, милая, любимая, родная.